рвануло все, то, то все полетело это мне на постель. Я там спал на диване, на кровати ночной. А тут рядом фонарик, на стуле фонарик. Я фонарик взял. Ё-моё, там дырка сумасшедшая. Ну, я поднялся, все целое, все на месте. Я целый, но есть, но руки целые. Думаю, что-то где-то трещит. Я открываю дверь и смотрю, соседа гараж горит. Вот, у него машина сгорела, в гараже стояла машина сгорела. А потом мне ребята, которые тут были, я что смотри, тут надо не ходить, потому что, может быть, что-то там осталось. Я говорю, я ходить туда не собираюсь. И то я. И они составили там какие-то бумаги, понаписали эти два хлопчика. Ну, так и так, так и так. И я говорю, ну что ж. Он говорит, а вы, вы правда вот стоите, у вас ничего? Я говорю, да не монет, где не это самое, вот правда на руке вот это вот, что-то вот, не знаю, где она, вот так на руке вот чем-то ударила. И еще, и больше говорю, не где не царапинки, не ничего. Он говорит, да вы в трех рубашках родились. Не в одной, а в трех. А потом, когда фонариком он ну, что меня светит? Я до фонарик, а тут дырка сумасшедшая. Я сразу понял, что я попал в просак. И капитально попал. То есть ви спали на этой кровати. Вот на этой, вот она. Інженерними силами, під боями, під обдівкою, були знешкоджені снаряди. Системи град 22 штуки, 152 калібра, 120 80 які ударили жилий масив по місту Обдівка, так як і городський масив, так і частний сектор. Ми будемо надалі надавати допомогу місцевим жителям, так як від нас завісить вся їхня життя і їхня безпечність.